Друзья, рад видеть вас на своем канале Пламя. Всех приветствую. В этом видео я хочу рассказать вам, как собирают арку, или арочное перекрытие на шпильках. Значит, сейчас я выполняю строительство камина углового. Сделал я такую вот опалубку для того, чтобы перекрыть портал камина. Немножко расскажу вам о высоте, о ширине портала. Ну и также, как я буду собирать арку на шпильках. Но теперь по порядку. Начнем с высоты и ширины портала. От самого дна до верха арки 55 сантиметров. Ширина портала 70 сантиметров. Вы знаете, да, что лучше, самое идеальное, чтобы перелом второго зуба был выше арки, выше свода. Ну или хотя бы начинался с этой же высоты, но не ниже. Сделал такую подставку. Здесь у меня доска на опорах стоит. На эту опору, как перемычка, она установлена на высоте, откуда будет начинаться перекрытие арочное. Я поставил кирпичи в таком порядке, как они будут устанавливаться в дальнейшем. Теперь что мне? Достаточно провести по вот этой опалубке такую вот линию. Вот. Я ее провел. И теперь следующий этап какой? Я все кирпичи пронумерую. 2, 3, 4, 5. Я пронумеровал их. Теперь я каждый кирпич могу взять и по вот этой линии отрезать лишнее. Отпилив, у меня получится один фрагмент арочного перекрытия. Первое, что надо сделать, то есть сделать опалубку облицовочного кирпича, по ней выложить кирпичи без раствора, с каким-то расчетом, что швы будут по миллиметру. Выставить все в одну плоскость на одной высоте с низом, откуда начинается арка облицовочная. Следующий этап. Отмечаем по опалубке. И потом мне надо будет просверлить два отверстия. То есть вот эту всю арку мне надо будет насквозь просверлить двумя шпильками. То есть, как я это буду делать? Я буду не сразу всю вот эту просверливать. Такого сверла у меня длинного нету. Каждый кирпич я буду просверливать индивидуально. То есть отмечать, делать отметку в каждом кирпиче в одном и том же месте и просверливать. Просверливать я буду предварительно замочив кирпич в воде. Это обязательное условие. Ребята, запомните, огнеупорный кирпич, когда вы собираетесь его отрезать или же просверлить, обязательно замачивайте. Иначе вы просто посадите сверло или же диск алмазный. Просверливаю с таким расчетом, чтобы у меня кирпич не раскололся. Первое у меня будет отверстие просверливаться на вот этой высоте. Вот. И второе, тоже не слишком близко к краю, а где-то вот на такой высоте, второе вот будут просверливать. То есть в каждом кирпиче будет два отверстия. Так что сейчас я все подготовлю и продолжу дальше снимать видео. Через секунду увидим, что у меня получилось. Так, ребята, сразу хочу вам сказать, что шпилька у меня на 12, а сверло я купил на 14. Эти тоже у меня на 12. Понятно, почему сверло больше диаметр взял. Для того, чтобы шпилька легко прошла сквозь пропиленные отверстия. Вот я отметил два канала, которые буду просверливать. Один верхний и нижний. Поэтому сначала я отмечаю, сверлю, а потом отпиливаю. Понятно, вот 4 и 10. Все, отметочки готовы. Еще один покажу. Здесь у меня линия, которую мне надо будет отпилить. Значит, центр кирпича отмечаю.
ставлю угольник, отмечаю 4 сантиметра и 10 сантиметров. Все. Показываю вам, как я сверлю в кирпичах дырки. Значит, вы видите, кирпич мокрый. Значит, ставим перфоратор в режим сверления, без ударов, просто сверлим. Иначе, если с перфоратором, вы просто разобьете кирпич. И вставим в центр, сверлим. Посмотрим, какие выходные отверстия. Ну, в принципе, видите, кирпич особо не разбит. Вот, друзья, сразу вам говорю, что когда будете просверливать, сразу шарашьте, то есть делайте отверстия больше. Сверлом вот так разбивайте отверстия побольше. Вот я все кирпичи просверлил. Теперь я их устанавливаю в исходную позицию. Вот на камин. Ставлю, как они будут у меня стоять в своей последовательности. Протыкаю шпильками, фиксирую и смотрю, все ли подходит. После этого только я буду выпиливать в них полуарку. Вот, ребята, первую шпильку я проткнул. Будем считать, что результатом я доволен. Довольно-таки ровно все получилось. Но сейчас начнется настоящие проблемы. Это вот именно проткнуть вторую шпильку. Так, ребята, показываю вам все как есть. То есть ничего не скрываю. Знаете, как там бывает, сначала подгонят сюда идеал, а потом уже показывают. Значит, смотрите, по вертикали, вернее по горизонтали все кирпичи стали на свои места. Это уже радует. То есть видно, да, что в принципе допустимая горизонталь. Вот. Значит, теперь, что касается вертикали. Значит, теперь смотрите, видите, у меня кирпичи как бы такими вот ступеньками, да, выступы. Это от чего? Почему? Потому что я, когда сверлил, у меня сверло чуть-чуть вот так, ну, вправо или влево ушло, то есть не идеально вертикально, а под таким углом. Теперь я просто эти кирпичи отмечаю вот так, и эти дырки просверливаю вот так, расшарошу чуть-чуть побольше их сделаю, и все. Болты уперлись у меня в кирпичи, ну, чтобы лишний раз вся конструкция не дергалась, когда буду одевать кирпич. На примере первого кирпича покажу вам, как происходит сборка непосредственно на шпильке. Здесь у меня все подготовлено. Здесь вы видите, затянуто по 2 гайки, большая шайба. Теперь я начинаю нанизывать как шашлыки на шампур. Значит, как наносить правильно смесь. Не просто накладывать как раствор, а именно втирать. Вот слышите, да, как втирается прям. Слишком большие толстые швы не делайте, буквально 1 миллиметр. Вот нанесли, такой вот как бутерброд с черной икрой. Теперь поднимаете шпильки, вставляете одну. Вот так вот сейчас. Вот. И теперь просто, уже у меня все подогнано, раздолбано там сверлом. Дырка приличная, поэтому оно так свободно одевается. Ну, здесь чуть-чуть выскочило. Наверное, еще один кирпич добавлю. Вот так. Чтобы уже точно не соскакивало. Вот. Можно кирочкой чуть-чуть пристучать. Ну и также продолжаем дальше. Берем следующий кирпич. Намазываем смесь. Ну, не намазываем, а втираем. Вдавливаем как бы. Чтобы усилить адгезию. Ну, чтобы усилить схватывающий эффект. Также можно еще в отверстие чуть-чуть добавить смеси. То есть 1 миллиметр буквально вот размазали.
И все. Вставили. Ну, вот увидите, да? Просто вставляю. Параллельно веду. И навязалось. Чем больше у вас будет здесь кирпичей, тем легче будет делать этот процесс. Опять подстучали и так далее. Благо все оно еще свежее, то есть не стянуто. Кирпичи легко выравниваются, находят свое положение. Все, чем лучше вы подгоните кирпичи в начале, тем легче и быстрее вам будет собирать ее в конце. Да? Я стягиваю болтами и устанавливаю ее на место. Я уже чувствую, вот все уже упирается. Все, дальше я не буду затягивать, потому что может просто раздавить кирпичи. Ну все, арка готова. Я ее затянул двойными контргайками. То есть слева и справа у меня затянуто все капитально. Накладываю раствор на посадочные места. Подготовил я посадочные места. Сейчас мне надо перевернуть ее и аккуратно поставить. Беру за болты, переворачиваю в вертикальное положение и плавно опускаю. Если получится, конечно, у меня вес приличный. Так. Теперь самое главное, проверяем не горизонтальную плоскость, а вертикальную. Значит, еще, ребята, обязательно делаем тепловой зазор. То есть, чтобы у меня вот эта лата базальтовая поместилась между облицовочным и огнеупорным кирпичом. Так. Ребята, здесь все на высшем уровне. Лазерным инженером. Все четко. Расстояние от перемычки до зуба 22 сантиметра, в пределах нормы, но норма 20 и выше. Меньше 20 я считаю, что это уже будет слишком узкое хайло. Теперь следующий этап: я поднимаю на вот этот ряд кирпич и начинаю делать конус. Конус спереди, конус слева и справа. И еще половинками подниму зуб. Ну все, на эту высоту выйду и как раз выйду на сечение дымохода. Ну, я еще немножко саморекламы. Я занимаюсь исправлением мангалов и каминов через интернет, Viber, WhatsApp. Если у вас данная проблема существует, то есть у вас вываливает через портал дым, присылайте мне фото, видео внутренней части мангала или камина. Я изучу ваше устройство, дам вам рекомендации по исправлению.
Так, ну а я, ребята, на этом видео свое заканчиваю. Если вам понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на мой канал, кто еще не подписался. Я с вами прощаюсь. Всем пока.